На заседании региональной комиссии по вопросам производства и оборота алкоголя вспомнили фильм «Самогонщики». Поводом стало довольно щекотливое решение Российского антимонопольного управления. Специалисты ведомства отказались запретить рекламу самогонных аппаратов. Между тем, такие ролики, по мнению борцов с пьянством, лишь способствуют обратному эффекту. Впрочем, большую часть заседания говорили о так называемых рюмочных. Татьяна Выборова за трезвый образ жизни. Точки общепита, которые круглосуточно и вполне легально торгуют алкоголем, растут как грибы. К примеру, в первом квартале этого года из 110 новых объектов лишь 22 регистрировались как кафе. В третьем квартале из 91 объекта уже 54 стали местами общепита. По словам руководителя лицензионной службы, не выдать лицензию таким заведениям его ведомство не вправе. Регион предлагает внести поправки в закон, чтобы пресечь появление таких сомнительных закусочных. Предполагается, так сказать, раздельно выдавать лицензии на предприятия ручной торговли, предприятия общественного питания, что, естественно, так сказать, даст возможность, так сказать, изменить вот эти лицензионные требования к таким предприятиям и не выдавать лицензии как раз на вот такие псевдопредприятия. От рюмочных страдают все – граждане, которые живут по соседству, полиция, которая фиксирует правонарушения возле этих точек. Сегодня участники комиссии озвучили несколько предложений, как избавиться от такого вот градусного бизнеса. К примеру, устроить массовые проверки санитарного состояния точек общепита. Впрочем, представитель Роспотребнадзора заверил, ревизии проходят регулярно и нарушения выявляются всегда. Вот только штрафы за недочеты предпринимателям не страшны – от 500 до 4000 рублей. Впрочем, некоторым торговцам алкоголем светят куда более серьезные разбирательства. В ходе административного расследования при осмотре реализуемой алкогольной продукции в баре «Королевы» и в магазине общества с ограниченной ответственностью «Продопт-Р» это водка хлебная классическая Кабардино-Балкария и водка пшеничная Московская область. Были установлены признаки фальсификации, ненадлежащей укупорка, несоответствия федеральных специальных марок. Данное общество с ограниченной ответственностью «Продопт-Р» уклоняется от получения извещений о месте и времени составления протокола об административном правонарушении, поэтому с целью взаимодействия управлением были переданы материалы Министерства внутренних дел для обеспечения привода. Силам МВД, в свою очередь, нужна помощь активных граждан, которые бы информировали о нелегальных точках продажи спиртного. Особенно туго с этим в деревне. Люди просто не хотят сдавать односельчан. За 9 месяцев этого года служители правопорядка зафиксировали 34 случая реализации крепких напитков на дому. Как правило, граждане отказываются в сельских районах участвовать в проведении таких мероприятий, не желают официально информировать органы внутренних дел о фактах незаконной деятельности таких организаций и своих односельчан, соответственно. Заместитель главы Коми Владимир Тукмаков внес свое предложение – за достоверную информацию материально поощрять сознательных жителей региона. Тем более предпосылки для продажи из-под полы, к сожалению, имеются. В ближайшие 3 года цены на алкоголь будут расти и дальше. Говорили сегодня на заседании и о медицинском аспекте нетрезвой проблемы, о привлечении наркологов, о строительстве еще одного реабилитационного центра. Вот только представители Минздрава на обсуждение не явились. Выясните, почему, к сожалению, Сергей Анатольевич не пришел. Надеюсь, что он жив-здоров. Наверное, есть другие более веские причины его отсутствия. В целом же позитивные цифры в борьбе с алкоголизмом уже есть. К примеру, продажи пива упали на 6%, хотя хлебный напиток по-прежнему лидер алкоторговли. Снизились и объемы производства спиртного. Водки выпускают меньше на треть. Причем товарный оборот снизился и у местного производителя крепких напитков. А это не такой уж хороший знак, ведь своя продукция, как правило, гарантирует качество. Татьяна Выборова, Олег Костромин, телеканал Юрган.